что это? Твоя смерть уже близко. Лучше смерть, чем гнев владык. Надеюсь, магистр Магнус простит меня. Я так долго чтил его мудрость, его распоряжение. Ты недостоин. Истинный владыка тебя не простит. Никогда. Ха! Я обращу взор к Водену, Тиу и Тунару. Буду оборачиваться к тем и этим, пока не буду прощен. Будешь кружиться, пока не рухнешь за край света. Божьи, одетые в золото с серебром. Такой блеск, что можно ослепнуть. А мы и ослепли. Леней был нашим королем. Он видел все и сражался бок о бок с Артуром. С тех пор мы все слепы.
тебе колен, скотина! Тебя пожрут тролли. Я увидела венец у Лохани. Рядом с ней. Украла его. Бежала. Спрятала. Уверена, теперь его жрут черви. Пусть правят старым Альбионом. Среди холмов и молил листву укрыть меня, чтобы завернуться в нее, как в одеяло, и лежать с Кернуном среди листьев. Укрой меня, незнакомка, и спой. Ты услышишь только лишь хруст своих костей под пятой Одина.
мечтаниях я часто просыпался, дрожа от страха. Надеюсь, он отступит. Прощай, тролли ждут тебя. Час расплаты настал! Безвольный, твой час уже пробил. Мой меч пропал. Он там, на дне реки. Нырну за ним. Найду его. Или утону. In paradisum pax eterna una via ad emundationem propria. Когда я впервые убил ради Ордена,
Я так и не сумел сдержать слезы. Но сказал себе, что все это уже было предначертано. Что я повинуюсь воле великих богов. Мои поступки, что галька. Под ударами волн галька обращается в мелкий песок. Но она была скалой, как и ты. Тут не открыть, только с той стороны. Несет хлеб. Дашь ли ты его детям? К чему выбрасывать добрую пищу? Пусть лучше дети будут голодать. Дар змеи всегда окажется ядовит. Зло не умаляет сладости. Пусть от нее и останется лишь привкус.
Отдохни! Я строил корабль, чтобы увести семью в безопасное место. А дети, чьих родителей ты убил? Где их корабль? Что мне эти ублюдки? Лишь они нынче у власти в Англии. Мой народ был из королевства Хвикки. Но теперь нами правят рабы Христа. Офа сказал, что он христианин, но он был одним из нас. Он лишь хотел получить серебро и мечи для своих воинов в Мерсии. Ты последовал его примеру? Без колебания, без раздумий. Офа гордился бы мной. Должно быть, тебе уже сотни лет, старик. Не меньше.
shall bring us a ditch to Ame. Орлок, в него играют буквально в каждом городе. Не хочешь присесть? Сыграем. Какое рвение. Вот так вот. Интересно.
Сейчас ты проиграешь. Успех! О, ты хорошо играешь. Давай еще раз. Пока хватит с меня этих забав. Я служил Этельреду. Он станет великим? Все же до Альфреда ему далеко. Я обманул всех, и никто не узнает. Все будут считать меня верным слугой своего господина. Твоя Хук теперь в новом звере. Подними кубок! Эй! Похоже, ты изнываешь от жажды! Выпьешь быстрее меня, выиграешь! Давай-ка взглянем на твое серебро! Ставишь все, что есть, а? Давай пить! Я перепью даже зубра! Кто хочет убедиться?
должны служить Ордену. Он укажет наше место. В этом и есть истинная сила. Ты извратила саму сущность жизни. Нет, нет, нет. Я верю в силу власти. Сильное станет сильнейшим. Вот увидишь.